Всем привет! Меня зовут Полина, и в сегодняшнем видео я бы хотела поделиться с вами моим мнением о книге 50. -е... Нет, это не 50 оттенков серого. Недавно я прочитала книгу «50 дней до моего самоубийства». Да, я только сейчас это сделала. Написала эту книгу Стейс Крамер, а она же, кто не в курсе, Настя из Астрахани. Эту книгу я прочитала где-то за три дня. Она заинтриговала меня с первого абзаца. Сюжет заключается в том, что есть такая девочка по имени Глория Макфин, которой 16 лет, в ее жизни все не очень гладко, ее родители разводятся, а ее парень мечты встречаться с ее лучшей подругой. Поэтому она решает покончить жизнь самоубийством и ставить себя на счетчик 50 дней. Если за эти 50 дней ничего не изменится, то она умрет. Собственно, эти 50 дней и описываются в этой книге. За это время в ее жизни были плюсы, чтобы жить, но и минусы тоже. Меня расстроил момент, когда она начала меняться не в лучшую сторону. Глория стала пить, курить и даже принимать наркотики. Но с этим книга стала еще интереснее. Концовка была очень напряженная и, как мне кажется, немножко незаконченная. Я читала эту книгу везде, когда ела, умывалась, училась. Из-за нее я впервые начала забывать сменку и спортивную форму дома, и меня даже отправляли домой. Вы сейчас подумаете, что я читала мало книг, и одна прочитанная мною книга является достижением. Но это не так. Хоть в этой книге присутствует алкоголь, наркотики и так далее, вы должны прочитать ее. Она заставляет задуматься, и это главное. Я надеюсь, что посмотрев это видео, вы воспользуетесь моим советом и прочитайте эту книгу, потому что это реально просто шедевр. Кто читал или хочет прочитать эту книгу, пишите, пожалуйста, в комментариях. Мне будет очень интересно почитать. Сейчас я начала читать книгу «Девушка онлайн» за Я думаю, тоже вы все прекрасно знаете эту книгу. И если она мне понравится, хотя пока вначале мне что-то не очень все нравится, все как-то затянуто. В общем, если мне понравится, то я вам тоже сниму отдельное видео про нее. Ну а с вами была Полина. Пока, люблю.